Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики моего канал и так далее. Сегодня я, играю в неизвестную для меня игру. Она, для меня, конечно, известна, я там всегда выигрываю. Ну, и часто погибаю. Ну, я умнее, чем они намного. Хоть они взрослые, а я хоть, хоть не... Представляете, десятилетка уничтожает людей по 50 лет. Это вообще густяк. Я знаю те места, которые они не знают. Они там проходят, а я там по потолкам так лазю и их сразу схыдыщиваю. Ой, не буду вам портить сюрприз. Сегодня я буду вам показывать вот эту игру. Я, я забыл, конечно, название. Оно какое-то странное, длинное и тупое. Два слова. Которые очень ледяные. Можно даже из этих слов приложение сделать. Привет уложение. Как напряжение. Вау, у нас новые зубочистки. Вот. Там что-то сзади еще делают. О, 95 процентов! Ой, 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 98. Блин, черт возьми. 0 percent. <sharp> <sniffs> tip. Ask about the press space to go to an alert. Tip. Uh, talk to your uh, tempters. As the left-out button, <laughs> button, как uh, work can after the the when be the live or dead. Вы чего-то поняли, я ничего не понял. Мне хоть и 10, но... И как бы и 9, потому что не исполняется через 2 месяца как-то так. Или один месяц. Полтора до месяца. Через. Так, сегодня какое? Сегодня же... Я забыл. Сегодня у нас четвертое. Ага, точно. Через 2. Ой, какой через 20? 20 26-го 26 каникулы. 26-го. Я десал и я один, и один дедражнееде. Это получается через 32 дня. Как-то так. Вообще очень скоро. Пипец. 37. Как я люблю-то, я не знаю, как как я буду ставить свой телефон. Наверное, так. И блин, не совсем Это... поролся, можно сказать. Я на пив... Я телефон на пивную кружку сам. Вот. Идеально. Так. А почему я раньше на этого не додумался, вот когда на видео снимал? О, Доль Плеерс, Доль Плеерс. Ой, я за Эльвинов играю. Ай-лайк. Like. Охренеть, так да как. Ой, что за херня. Я забыл вообще, как играть это. Короче, это я кусаюсь, вроде. Да, это я постараюсь. Стоп. Во второй зуб вида, если, если, вы видите второй зуб, победа на правой вообще тогда... No, no, no. Так, я бегу по базе, вам пытаюсь попытаюсь что-нибудь хоть рассказать, чтобы, если что, за меня играете, у меня ник Дмитрий, и не бойтесь вас, троллять, э, троллить не буду, если вы будете за человека, тогда вы будете, я буду вас троллить. Я сзади к вам подкрадусь по любасу, и у вас будет такая надпись в чате. Дмитрий Йодед, вас убил. Дмитрий тебя убил как-то так. Ой, какого хрена? А, я вышел. Блин. <laughs> Охренеть! Я вроде как погиб. Это охренительно. Смотрите, я просто ходящая бомба. Опять кажется. Дима разрешил. А? Ну да, да, Дима разрешил что. Да, да, ну, -ка. Ты кися? теперь попробуй за человека. Так. Мы до сих пор вот этот, этот Вальки Карлик. За человека. Вот за человека, конечно, классно, но у него из-за патроны кончаются. И это или ну, как какого Это... Хорошо. Блин. Что? Если выйти из игры, она долго загружается. А ты на сколько? Ненадолго. Так, мы продолжаем снимать. Также здесь за человека можно выбирать каких-нибудь андроидов. нажимаем на V, как я не ошибаюсь, v, или B. Здесь надо становиться. Кое-кто становится командиром, а кое-кто просто ему подчиняется. Вот эти вот дроны излечают вашу броню. И могут излечить вас, если они будут более прокачанными. Ну, большими. Не, не так, как этот. На да, Е можно его попросить. Так вот, если вы сюда встанете, вы станете коман... командиром. Ну... Ах, да, точно, я зову про Ой. Фух. Я не хочу быть командиром. Это нужно. Не играешь просто семь команду что это не по-моему вот это э, ваш спавн если его сломать вы не будете просто спавниться а командира вот, трудно достать просто его надо вот эту вот фигню замочить тогда вы убьете командира и вы и ваш командир как бы это тоже умрет и вы захватите эту базу Здесь война типа идет, э, за кого вы будете выбирать люди или пришельцы. Если пришельцы, тогда это будет... Вы будете против людей, если человека, ну, вы поняли, наоборот. Так, вот это вот источники света, вот лампы. Если его разрушить, будет полная темнота. А вы думаете, а как же пипец, темнота будет? Так неужели? Вот если вот у вас сломанный аппарат, и, если он не настолько сломанный, вы подойдете, нажмите на него кнопку Е, e, и все, делов-то. Кстати, вот здесь вот отображаются очки, сколько у вас очков, типа. А если у вас нет света, такой, о боженьки, -мо! на это есть всегда решение и ответ. Просто нажимайте на F, у вас фонарик. Вот это вот свободная фигня, чтобы сюда либо базу монстров, либо базу человека, либо хилку для монстров поставить. Ну, я выйду, я не люблю за человека, хотя он хорошенький. Ну, он нужный. Как вы поняли, то что пес это самая, самая слабая часть. О, я не вылетел. Вот вы будете мини выбрать. Так, так, так. Вот я мини-бот. сейчас я буду вам обозывать, например, его, его и его. Беги вот. Я пока что он способен. Он будет скользить. Вот так вот. Вот язык высунул и скользит. Ну очень трудно управлять. И вы будете замедляться. Также вы будете хилить вот так вот, вот так вот. И стрелять со старянга. Второе. Вы будете ставить баррикады третье. Вы будете ставить бомбу. Да, кидайте бомбу. А четвертое вы просто как бы вызывать помощника. Ой, я забыл, как их вызывать. Так, сейчас проверю. Нет. Ага, вот. Выз вызов, помощника. Ух, да, точно. Я опять дожму. Просто я никогда паутиной не пользовался. Ой, кай. Люди ни хрена не пройдут. Ну, вы, возможно, тоже не пройдете. Сейчас про... Ага, про... -а -а, хотя монстры проходят. И даже ускоряются, не похоже, кажется вот вот так вот вы будете всю базу хранять. Это просто отличный способ. Люди могут также уничтожить, что где-то за 5 минут, за 10. А если вы так просто будете расставлять, если ее убрут, уберут, тогда вы еще сможете поставить. Ой, какая страшная, у меня даже корни есть. Вы сможете все равно ее сделать как бы это не было странно. И так уже вы будете себя охранять. Тоже какой вариант. Так, это кажется последняя была. Охренеть. Пятая. блядь. Пятая. Пятая. И посмотрим, как это выглядит со стороны. Вот так вот. Как-то так вот. Блин, как же это давление мне нравится. А где мне нравится, все больше и больше. А кстати, вы спросите, а что это за штука такая? Это типа турели. Кстати, за людей тоже можно играть, и будет турели. Я надеюсь, что вы много лайков поставите. Please. А, кстати, люди, кстати, не смогут пройти задника. Кто захочет сыграть Литби, я не советую, я не советую вам это э, видео смотреть, потому что это секреты монстров. Я, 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 никогда за людей буду, не буду с вами играть. Вы где в комментах напишите, за кого я буду играть, мне пофигу, но за монстров кажется Как-то я странно сказал как мне было быть пофигу, если за монстров круче. Да блин, я одну и ту же ошибку делаю. Вот так, вот, так, вот, так, так. Вот. вот так вот вы поставили, такие, человек идет такой, не замечает, такой, ля-ля-ля-ля-ля, такой, ай, что там такое, ля-ля-ля-ля-ля, и вот такой, и вот такой падает, это вообще жестяк.